сегодняшнего мероприятия. Я присоединяюсь к поздравлениям оргкомитета. Желаю вам успеха, удачи, здоровья и разрешите мне начать. Награждение по второй группе. За третье место в 56-й спартакиаде города по второй группе награждается коллектив физической культуры предприятия научно-производительного комплекса автоматика и машиностроения.

За первое место в 56 спартакиаде коллектива физкультуры награждается коллектив железнодорожного цеха государственного предприятия Восточный горно-обогатительный комбинат. Руководитель Олег Николаевич. Let me clear my Благодарность городского головы Абрамова Владимира Васильевича объявляется главе общественной организации городского спортивного реабилитационного центра людей с инвалидностью «Синергия». Калин Артем Александрович. Участники, уважаемые ветераны, уважаемые наши гости, позвольте мне еще раз поздравить вас с профессиональным праздником День физической культуры и спорта. Я читал и считаю, эта отрасль охватывает все семьи нашей Украины. Кто-то из семьи все равно занимается физической культурой и спортом. Здоровьем покрепче, ветераны, держитесь подольше, а мы будем... Брать с вас в пример и продолжать славные традиции нашего города. Парад, равясь, смирно направо! Правое плечо вперед! Доброго дня. Від щирого серця та з доручям міського голови дозвольте привітати всіх жителів Міста жовтіводи з днем всеукраїнським днем фізичної культури та спорту сьогодні. Тут на стадіоні пройшли невеличкі урочистості, де ми відзначили всіх найкращих спортсменів, як Східного гірничого збагачувального комбінату, так і тих активних жовтоводців, які постійно беруть участь у цих змаганнях, які захищають честь нашого міста на всеукраїнському, на е, позаукраїнському міжнародному рівні. Хочеться всім побажати міцного здоров'я і нових звершень. Чудово, що в нас є такі спортсмени, які є яскравим прикладом для нашого підроста покоління жити повноцінним життям, підтримувати здоровий спосіб життя і бути найкращими у своїй справі. Кожний рік, от уже 56-й рік підряд в нашому місті проходить спартакіада колектива фізичної культури, підприєм учреждень організації міста. В цій спартакіаді приймають участь підрозділення Вастгука, наші підприємства городські, як частні структури, так і державні. Які види спорту сьогодні присутні на спартакіаді. Сегодня спартакиада общегородская закончилась по итогам 9 месяцев. У нас соревновались предприятия в двух группах. Первая группа – это большие предприятия, такие структурные подразделения, как ГМЗ, РМЗ, теплосети, там, милиция. И вторая группа у нас предприятия, которые поменьше, коллективы, которые физически просто не могут принимать участие в каких-то серьезных видах спорта. Для каждой группы своя программа. Эта программа выполнялась в протяжении 9 месяцев. По первой группе это 16 видов спорта, по второй группе 12 видов спорта. Виды спорта разные. Шахматы, и шашки, и дартс, а также у нас и волейбол, и стритбол, и плавание. Проходит в течение всего года, как правило, в этом году мы закончили ко дню физической культуры и спорта Украины. Сегодня получили награждение коллективу физкультуры, как по первой, так и по второй группе. Елена, мы видели только, что вы награждали и денежными призами. Скажите, кто спонсор, какие суммы и кого? По положению об этой спартакиаде, каждый вид спорта награждается не только грамотами или дипломами, а еще денежными призами. По каждому виду спорта эти деньги заложены на протяжении года в бюджет, и мы награждаем из бюджетных денег. Но вот положение предусматривает награждение в конце спартакиады, предусматривает награждение коллектива денежными призами, которые деньги, которые не заложены в бюджет. Поэтому хочется сказать огромное спасибо спонсорам. На сегодняшний день вот на, именно на это мероприятие, на это награждение нам помогли Ракульцев Роман Васильевич, нам э, помог Рябенко Олег Петрович, и нам помог Боченко Игорь Васильевич. Это частные предприниматели, которые э, ну, дали сумму денег, и мы смогли наградить. Первое место у нас сумма денег на э, команду – это 500 гривен, второе место – 400 гривен, и третье место – 300 гривен.